маленький вы, небольшой, а? Где? Вот на этом дереве. Вот он вверх пошел. Вот прямо перед нами дерево. Да, вот он, вот он, вот он. Вот эти Ну-ка, прибавь сидит там она. еще. Вот я уже вижу, его стучит внизу. Нам бы еще жар птицу увидать. Которая бы сказала, вот я вам Ага. здоровье принесла. Ага. Жара птица Прикольно. выходит. Так, дупло сейчас. Природа. И погода. Кс-кс. А слушай, правда маленький. Дятел. Эй! Что, фотографируешь, что ли? Видео снимаю. Видео снимаем, не кричите. Тут где-то кошка объявилась. Дятел, дятел. Ты могучий. Ты У него могучий. голова не болит у дятла. Реально Там колотится. сильно еще стучит дятел. Куда ушел? Да, Ну-ка иди маленький. сюда. Пойдем. Там Ты еще куда больше спрятался? кое-что, что ли. Ну почему только башка мелькает? А там еще С что-то. размаху. Ну ладно. Мы пошли к машине. Там машина за нами стала. Далеко?